Бывший президент Грузии, экс-глава Одесской облгосадминистрации и председатель исполнительного комитета реформ Михаил Саакашвили комментирует введение санкций против телеканалов 112 Украина, News One и ZIK на своей странице в Facebook. Заявил, что президент Украины Владимир Зеленский подтвердил свою готовность к решительным действиям. То, что Зеленский сделал вчера, это очень важный шаг и начало нового этапа в современной истории Украины. Я всегда говорил, что не надо недооценивать этого президента. Но в последнее время, когда я это повторял, многие относились к моим словам очень скептически. Президент Зеленский удивил всех, кто говорил, что он не способен на решительные шаги, и сделал шаг, на который не решился ни один из его предшественников за прошедшие десятилетия. Это очень круто, предоставляет его совсем в новом свете, сказал Саакашвили. По его словам, Грузия ранее также сталкивалась с аналогичной ситуацией. Он отметил, что вчерашнее решение – это только начало. Мы имеем дело с ситуацией, которая похожа на тяжелую стадию рака. Зеленский вчера вырезал эту опухоль. Но на третьей стадии рака нужна химиотерапия, иначе метастазы распространятся на другие органы. Дело в этом, что это не только средство идеологической пропаганды. Это каналы-выражатели значительной части мнения Юга и Востока Украины, так же, как и целого ряда других регионов. Например, в Закарпатье и части Буковины. Если эти люди почувствуют, что их голос не звучит, это будет значительный фактор для дестабилизации. Поэтому это только начало процесса. Необходимо пересмотреть всю политику, представительства разных регионов и отношение к местным феодальным царькам, которые будут паразитировать на ситуации, считает Саакашвили. Недавно я катался на катке в центре Яремчи, и пожилая женщина, которая была там со своей внучкой, спросила меня, почему Зеленский не закрывает каналы Медведчука, которые отравляют и разрушают Украину. И вот ответ на этот вопрос. Сейчас все в наших руках и в руках президента. Я желаю ему успехов в этом очень сложной войне. Война уже началась, и нужно идти до победы, потому что поражение в этой войне – это развал и окончание украинского государства. Поэтому здесь, кроме победы и других вариантов, просто нет, резюмировал Саакашвили.